отрывок произведения Крайне Чайковского «Тантыгин и лиса». Чего ты плачешь? Глупый ты медведь. Как же мне медведю не плакать, не реветь? Бедный я, несчастный, сирота. Я родился без хвоста. Даже у кудлатых, глупых собачат за спиной веселых хвостики торчат. Даже озорные, драные коты кровяху задирают рваные хвосты. Только я несчастный сирота. По лесу я гуляю без хвоста. Доктор, добрый доктор, меня ты пожалей и хвостик поскорей бедному пришей. Ладно, одной. Засмеялся добрый доктор. Айболит глупому медведю, доктор говорит: Ладно, я готов. У меня сколько хочешь хвостов. Есть козлиные, есть лошадиные, есть ослиные, длинные. Я тебе это услышу, хоть четыре хвоста привяжу. Начал Мишка хвосты применять, начал Мишка предел гонгует. То кошачий, то собачий приклад. И на висенку сбоку поглядывает. Лисица смеется, уж очень ты прост. Не такой тебе, Мишенька, надо мин хвост. Ты возьми себе павлиний, золотой, зеленый, синий. Косолапый рад, вот это наряд. Пойду я по флинам, по горам, по долинам. Таки ахнет звериный народ. Ну что за красавец идет, а медведи в лесу. Как увидят мою красоту, заболеют бедняги от зависти. Ну слупы медведя глядит. Но с рубкой глядит на медведя, ай, болит. Ну куда тебе павлины? Ты возьми себе козлины, и желаю хвостов от баранов и котов. Подавай ко мне павлины, золотой, зеленый, синий, чтобы я пояс угрял, красотой щеголял. И вот по горам, по долинам Мишка шагает павлином, а у него за спиной золотой, расписной, синий павлиний хвост. Выступал Вася Шичко.